мы не возразим этому и будем против этого бороться. В других областях Украины, если кому не известно, цена на холодную воду составляет в разы дешевле, чем предлагается сделать маску в Москве Конецкой области. Такая цена, мы считаем, экономически необоснованная, больше провокационного характера. Такая цена составлялась компания КП «Вода Донбасса» в единоличном лице. То, то есть она предложила эту цену, и если не произойдет возражение, которое мы написали, она будет утверждена НТРЕ. В данном случае мы собрались здесь для того, чтобы соблюсти процедуру и возразить этой цене воды и направить письмо с подписями, которые составили уже более тысячи подписей по городу Селидово и городу Украинскому, непосредственно генеральному директору КП Вода Донбасса, также Венкер в Украины, депутатам Верховной Рады Украины, премьер-министру Украины, так, а также губернатору, губернатору Донецкой области. Когда-то в 2009 году такое повышение уже планировалось. Мокрый онет. А Когда-то в 2009 году уже планировалось повышение тарифов на воду. Но в связи с тем, что была соблюдена процедура возражения, эта цена не была утверждена. Точно так же сегодня мы хотим, чтобы. На данный момент была соблюдена такая же процедура, а Вода Донбасса выставила на своем сайте, она так и должна была выставить для того, чтобы были громадские обговоры, как они сегодня и есть. Если не будет возражений, будет утверждена эта цена. Сегодня происходят подписи, вот возле флага подписываются люди для того, чтобы эту цену не поддержать, чтобы ее пересмотрели, чтобы эта цена была экономически обоснована, чтобы как КП «Вода Донбасса» объяснила нам всем, из чего состоит эта цена, куда входят инвестиции, какие будут инвестиции, которые заложены в эту цену. Спасибо большое. Если будут вопросы, пожалуйста, обращайтесь. А сейчас выступит близкий голова Виктор, Виктор, Виктор. Здравствуйте. Все. Здравствуйте все. Сегодня правильно вы собрались, потому что мы уже с вами проглотили повышение тарифов электроэнергии. Вот. Газа уже по 7 гривен. Вот. И сегодня компания Воды Донбасс, коммунальная, областная коммунальная собственность которая принадлежит областному совету, но так как сегодня областного совета нет, то военно-цивильно-производственное предприятие компании «Воды Донбасс», которая подчиняется непосредственно большой компании «Воды Донбасс» и структурном подразделении. Вопрос, где находится руководство этой компании? Они открыли в, Краматорск, вернее, в Мариуполе, вот, но фактично сидят они сегодня в городе Донецке. Почему сидят в Донецке? Потому что, к сожалению, у нас порядка 62% канала Днепр Донбасс находится на той территории. И воду мы получаем с той территории. И вы знаете, когда мы вместе с вами в 2014-2015 году, мы 4 месяца были без воды, из-за военных действий разрушений. Кто не подписал? Вот были подписи, разрушены подписи, каналы, и мы остались без почти 400 тысяч населения Доброполя, да, да, Доброполик, Покровск все, в том числе и ветка Мариуполя. Подходите. И мы подписи, это с вами переживаем. Если смотреть воду. сегодня то, что они объявили тарифы, 39.04 это так. с водоотведением, с канализацией. За один куб это увеличение в 2,5 раза по цене. Это вообще, вот это Вопрос не стоит, все, но... почему повышают? Вот они выставили на сайт своей компании и это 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 так, Сегодня э, я благодарен организации а АТО, которые, по сути дела, взяли организацию этого мероприятия на себя, расклеили листовки. Выходили на площадя и говорили о том, что необходимо обговорник. Но как такого обговорения мы все едины в том, что такая цена необоснованная. Нет пояснений и объяснений, с чего она взялась. Если взять на экономику этого предприятия, то мы сегодня видим, что на нашей территории большого города селидова 425 километров водопроводных линий. 132 километра канализационных линий. В каком состоянии они находятся? По официальным данным 91%, 100% износа. И сколько меняется водопроводов сегодня? Если в прошлом году заменено водопроводов по всей большой нашей территории города, 2 километра 100 метров позапрошлым километра 900 метров, то есть приблизительно по 2 километра меняет вода компании «Воды Донбасса». И то, что с местного бюджета мы выделяем деньги на прокладку водоводов и замену водоводов, и мы с вами получили за счет, так сказать, местного бюджета по улице Школьная, по улице на Ворошиловке четыре улицы мы проложили, где не было вообще водоводов, проложили водоводы. Мы в своей очереди инвестиционные проекты влажим в свои деньги, делаем проекты по замене и привлекаем инвестиции. Сегодня мы будем говорить, начали с прошлого вот, года вот и сюда, сейчас вот здесь, закончили вот, по улице по Нагорной по улице. менять самоплывный коллектор, напорный коллектор, водовод, подачу воды на протяжении там, почти 700 метров и работу тут сделали. Вот То вот опять вот это инвестиция в размере 7 миллионов. Я возвращаюсь 2 километра в год, что это такое. Если того количество, то это процент 0,5% от всего сказать, водопровода. То есть мы сегодня будем менять такими темпами 200 лет. И через 200 лет мы только заменим существующий водопровод. Далее. Почему несправедливый тарифы? лично мое мнение, что сегодня компания «Вопит Донбасс» из-за того, что не делается инвестирование в города, а за счет тарифов инвестируется только в поддержание канала «Днепр-Донбасс». Из-за из этого мы, города, брошены на произвол судьбы. Делайте, что хотите. И сегодня есть разговоры такие, что заберите в собственность и делайте, что хотите этими водоводами, этими четырьмя водонапорными станциями, восьмию канализационными станциями двумя частными сооружениями. Мы видим, что узаконенная потеря воды 61%. То есть мы в сегодняшнем тарифе, который есть, уже заложено потери, которые вода вытекает с труб по трассе из-за негодных труб. 61%. Это узаконено в их, в их экономике. Поэтому нет конечно, уважаемые. Уважаемые, нет конечно. Если сегодня смотреть дальше, экономику их не разбирать, то платежи а только вот, за первый там у нас составили население и бюджетных всех организаций 126%. Если у нас смотреть за прошлый год и позапрошлый год, то у нас платежи на уровне 90% по населению. Если смотреть по счетчикам, то сегодня как в частном секторе, так и в квартирных домах установлено почти 70% счетчиков. Я всегда Матковскому директору говорю, вот ты ждешь того момента, когда люди поставят 100% в счетчик. И будут платить только по счетчику. Что вы тогда будете делать? Вы сегодня даете 4 куба на человека и обязательно платежи, где нет счетчика. А что будет, когда вы обанкротитесь? Потому что вы не вкладываете деньги в развитие. Сегодня можно Говорить, обсуждать по-разному. Но я вижу, что опять на население хотят переложить на плечи населения, переложить опять свои затраты компании Воды Донбасса. Поэтому здесь первое, первое. Я прошу всех поддержать, чтобы мы от громадского схода послали петицию губернатору и компании Воды Донбасс о том, что мы не согласны с повышением. Или же вы объясните, почему. Потому что сегодня мы с вами вот пережили отопительный сезон новых цен. У нас отапливалось 195 домов. Если взять по субсидии, то мы получили, жители наших городов, получили 7 тысяч семей субсидий. На общую сумму 24 миллиона. То есть на каждую семью, семью выходилось ну, по разному по разному в среднем, 1900 гривен субсидий государства компенсировало эти тарифы. Но мы, вот я всегда говорил, понимаете, здесь нельзя передергивать. Потому что да, если человек пенсию получает 1300 или 2000, это понятно субсидия. Но у нас в основном, если брать среднюю титулу губернатора в этой цивильной администрации. Ну и сессия городского совета у нас будет через, под... через среду. Я думаю, депутаты тоже поддержат и направят эту петицию. Такими действиями мы будем действовать. Вопрос. Сегодня, я сегодня скажу, можно сказать, что сегодня мы забираем компанию воды Донбасса к себе. Можем сказать. Вот. И сегодня мы потом себе скажем, а что мы будем с ним потом делать. Если нам заменить надо порядка 440 километров всех водоводов и централизации. Да? Да. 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 Да, да. скважины, скважины. Когда мы сделали скважины, когда у нас не было воды, на 11 квартале и на микрорайоне Южном у нас нет питьевой воды грунтовых вод нет питьевой воды. Поэтому сегодня даже артезианские, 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 мы не можем бурить, потому что здесь подработали. Шахтами, которые разрабатывали 120-й годов, и шахта Короченко, которые выбрали высококислотные, щелочные, грунтовые воды и шахты. И вод.

это коммунальная собственность, областная коммунальная собственность. Городской не собственность. Я я это мы можем тратить, потому что она пролежит областной бюджет. Ну, а ну, на да, Делаем. Прошу, Делаем. По одному.

она маслянистая, она вонючая, если два дня постоять. Ну как? Ну, за что 40 рублей платить? Ну, разрешите нам копать скважины, потому что... Еще нет раз нет, говорю, у нас вода. нет питьевой воды в скважинах. Так, а почему с... а у нас тоже нет питьевой воды. Еще вопросы? А на за проверку счетчиков Мне где не берут по Данилу области? А на нас берут. берут. Не берут. Не надо мне рассказывать. У меня дочь в Донецке работала, в Поэтому, Донецка, дорогие а мои свидетельчане, а кто поддерживает, подписывайтесь под петицией. На ваши подписи пошлем. Уважаемые граждане города Сибирь, в этом году. Уважаемые граждане города Селинова, сейчас я прочитаю вам обращение, которое, подписало, под, которое вы подписали здесь. Ставите за них подписи. И это обращение будет направлено в компанию «Вода Донбасса», НКРКП, которая утверждает эти, эти цены, губернатору Донецкой области Жибринскому, также громадской э, э, ради Донецкой области депутатам Верховного Совета, Кабинету Министров. Вкратце изложу суть, не буду читать все полностью. В 2017 году, 27 января, произошло заседание компании КП, КП которая рассмотрела предложение компании «Вода Донбасса» и прочих лицензиатов, которые имеют право на поставку холодной воды в помещения граждан и на предприятия, и приняла решение выставить их предложение для обсуждения, что мы сейчас и делаем. Значит, в Украине, везде, по всем областям произойдет повышение цен на холодное водоснабжение. Однако, во всех областях произойдет повышение цен на холодное водоснабжение в объеме от 80 копеек за куб до одной гривны. В Донецкой области, на неоккупированных районах Донецкой области повышение цен на воду произойдет 2 ,1, 2 ,2 в два и один, в два и два десятых раза. В связи с этим мы предлагаем спилка ветеранам АТО Донецкой области вместе с громадскими организациями, громадской радой города Селидова, гражданами города Селидова написала такое обращение, которое, в котором мы выражаем свой протест против этого, опираемся мы на следующие факты. Вот если рассмотреть сравнительную таблицу, которая здесь приведена, в Киевской области после подорожания стоимость воды будет стоить 13,87 за, за кубический метр. В Днепропетровской области цена на воду будет 12,45. Львовская область. 1049 и так далее. Не буду зачитывать все. Кроме, кроме того, наш гарант Конституции, президент Украины, заявил о том, что мы движемся в Европу, поэтому цены должны быть приведены в соответствие с европейскими. Однако, однако, хотели бы, хотели бы подчеркнуть, и здесь мы подчеркнули это своей сравнительной таблице, что многие из, из стран Евросоюза мы уже при, Давно уже опередили в этих вопросах. Так, в частности, в Греции закуп холодной воды сегодня берут 16 центов. В перерасчете на наши деньги, если перевести наши деньги, это будет 4,80 за кубометр холодной воды. Самые дорогие цены на воду у нас имеют Германия и Великобритания. Однако уровень заработной платы, который мы имеем, имеют эти страны, естественно, не сопоставим. Поэтому повышение цен до такого уровня может привести к социальным потрясениям. Естественно, каждый из нас, считая свой скудный бюджет, думает, что делать завтра и как быть, если мы будем платить такие цены за воду. Поэтому предлагаем вам присоединиться к нашему обращению, подписать его и поддержать нас в наших начинаниях. Кроме того, мы обращаемся к компании. Вот мы здесь. Э, кроме того, если цены растут в Европе, то цены в Европе растут конкретно за какие-то виды действий. То есть улучшение качества воды, улучшение там водоснабжения, подачи и еще что-либо. И растут они незначительно. Средняя так, один момент. Среднее, среднее соотношение цен на, влог, на коммунальные услуги в Украине и, и на странах Европы Несопоставимо То есть в странах Европы люди платят 8-10% за коммунальные услуги. Мы будем платить в связи с этими ценами. Я думаю, около 50% если не выше. Поэтому мы, мы требуем от компании Водономбас отменить цены отменить свои предложения по стоимости воды и оставить их хотя бы на прежнем уровне. Кроме того, обращаемся к РЕКП и предлагаем не утверждать цены компании «Вода на, на холодную водоподачу и водоотведение, в связи с тем, что в Донецкой области цены намного выше тех, которые даже будут утверждены после подорожания в Украине. Третье. Селидовская Свідоцької городської ради раді не приймати запропоновані тарифи від компанії Вода Донбасу. Пропоновані тарифи вважаємо надмірно завищеними, економічно необгрунтованими. Ціна... Дана ціна провокує соціальне загострення ситуації в, ре... в регіоні, який і так страждає від агресивної політики РФ. Крім того, компанія вода Донбасу пояснює свої збитки. У 2016 році в розмірі 910 мільйонів гривень тим, що вона поставляє, будучи закуповані райони Донецької області. Якщо розібратися в ціноутворенні, то Донецьк... на окупованих районах Донецької області населення платить при рахунку на гроші України близько 5 гривень, тому що повинні. Повинні ми субсидувати цю територію чи що? Виходить заплати за себе за того хлопця, який живе в ДНР. Ми з цим не згодні. Тому ми ще пропонуємо ще один пункт. Додала громадська рада міста Селинова, звернутися до СБУ, звер... звернутися до е... аудиторських організацій, провести незалежний аудит компанії Вода Донбасу, встановити витрати компанії Донбасу. Неефективне управління якої очолює мокрий Олег, не знаю його вже інший, не знаю. Коротше, директор компанії Вода Донбасу, який очолює її зараз, мабуть, він неефективний менеджер, тому що він, він працює тільки на те, щоб завищити ціну. У 2009 році компанія Вода Донбасу хотіла за... Хотіла підвищити ціну для, для мешканців міста Селидового в розмірі 10 гривень чи 55 копійок. Тоді на заваді стала громада міста і відмінила це рішення. Вони також хотіли збудувати е, атомний опріснювач води на Азовському морі. Виходить гроші в них є? Тому підтримуйте нас, Під, підписуйтесь, не будьте байдужими, разом ми сила, разом ми переможемо усе. А зараз слово надається Рибакову Володимиру. Так, люди. Хто не розписався іменно звернення нашого, Будь ласка, підходьте до флагу і там підписуйтесь. Це звернення, що ви удачу. Це звернення до наших постачальників тієї води, але більше до верховних. В общем, ми звертаємося представники громадської ради. Ветерани АТО міста Селидове звернення у зв'язку з Горбинівським антикорупційним рішенням КП компанія Вода Донбасу про намір здійснити зміну тарифів і водопостачання до водовідведення в Донецькій області. У 2017 році громадська організація ветеранів АТО міста Селидове вважає неприпустимим порушення Конституції України комунальним підприємством компанія «Вода Донбасу та вимагає скликання позачергового засідання Селівської міської ради з метою внесення до порядку денного проєкту звернення до Президента України, Кабінету міністрів, Національної комісії щодо здійснення державної регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Генеральної прокуратури України, Національного агентства з питань запобігання корупції, Служби безпеки України, Конституційного суду України. Щодо визнання рішення КП «Компанія вода Донбасу про намір здійснити зміну тарифів на водопостачання та водовідведення у Донецькій області таким, що порушує, перше, порушує конституційні права та свободи громадян України. Друге, не відповідає нормам українського законодавства. Третє, провокує соціально загострення ситуації в регіоні. що безпосередньо потерпає від агресивної політики Російської Федерації. Та сприяє формуванню антидержави та стає все населення. Виходячи з результатів громадського опитування та а чисельних зведень громадян Сирійської міської ради з приводу зміни тарифів на водопостачання та водовідведення. Його ветерани АТО...